Я принес детектор лжи. О, а как он работает? Он бьет тебя по лицу каждый раз, когда ты врешь. Я хочу попробовать. Ладно, но запомни, чем больше ложь, тем сильнее удар. Ладно. Окей, первый вопрос. Где ты сегодня был? А? Я был в школе. Говори честно, где ты был? Ладно, я сидел дома и смотрел Барбоскиных. Походу не работает. Ладно, я сегодня гулял с девочкой. Сын, а ты не слишком маленький, чтобы гулять с девочками? Я в твоем возрасте даже не думал о таком. Ха-ха, ну в конце концов, он же твой сын.